Bajka Glupi Ivan i njegovi brati. Жили дед и баба, имели суд трех сынов, два суд умнее, третий поглупый Иван. Умни суд овцы на полю пасли, а глупы ничто не делал, самую на печу сидел и муха ловил. Един раз я сварила бабу житных кнедлей и говори глупому: «Бери, однеси тут и кнедли братам, нехай будут едати». Налила я полный гырнец и дала му до рук. Пошел он до братов. День я был солнечный, только я из шеливаны из околины увидел свой тень подле и мысли: «Кто ей той человек, кой подле мене иде, на крок не отстає, заисту я кнедли пожелал?» И начал я кидати на свой тень кнедле, так у все до последнего я искиднул, гледи, але тень, как у предтым, подле иде. «Как жрав желудок», зрекл я глупо сердито, и киднул на него гырнец. Разлетелися разбиты чести в разные страны. Па пришел с праздными руками до братов, те его пытают: «Ты глупый, чему? Вам есм принесл обед». «Где е обед? Давай борзее». «Но разумеете, братья, привезл есе до мене в драге, не знаму, как и человек, и все я съел. Как и так и человек? Вот он е, тут часто и подле». Братья суд начали его карати, бити, побили и принудили до пасенья овц, а сами шли до села обедати. Начал я глупый пасти, видя, да овцы суд все на полю разошли. Начал я их ловить и очи им драпати. Всех я половил, всем очи издрапал, собрал стадо в одну громаду и седе, все веселье, как бы дело и сделал. Братья суд докончили обедати, вратились на поле. «Что я си глупый и сделал, за что я стаду слепо? Але на что суд им потребне очи? Когда отшли есте, братья, овцы все разошли, и я сам вымыслил, начал их хватать, в одну громаду сбирать, очи драпать, ну и се уморил. Чекай, еще се более уморишь», — говорят братья, и начинают го ударять пестами, полные достал глупы. «Невелико, але немало я прошло времени, послали суд старе глупого Ивана на праздник до града за господарство купувати. Все я купил, Иван, и стол я купил, и ложице, и чаши, и соль. Целковитый воз я наложил разных стварей. Еде до дома, а кубилка я была така, очевидно, насильна, везе не везе. Але что, мыслился Иван, конь и мая четыре ноги, и стол так уже четыре, по стол сам так уже буду добегать. Взял я стол и поставил на драгу, еда и еда, не знаю, близко ли, далеко ли, а враны так усе вьют над ним и квакают. Знамо, сестры и мают охоту есть и покушать, зато так укричат, помыслил я глупо. Поставил я блюда с едивами на землю и начал их призывать: «Сестрицы, голубицы, кушайте на здравье», а сам напред и напред содвига. Еда Иван через прилет, на драге все пнесут горине. Эх, мысли, хлопцы, суд без шапок, прихладет все драги. Взял я и надел на них гырнцы и суды. Па я доехал Иван до реки, начал кубылу поить, але она не пие. Знамо, без соли не хоче.
посолив воду і сипав є повну торбу солі, але кобило стало не піє. «За что не пієш, волче месо? Или напразну єсм торбу солі і сипав?» Ударил ее древом прямо по главе и убил моментально. Устала е Ивану едино мощно с ложицами, але ту е понесл на собе. Иде, и ложицы бухают, бух-бух-бух. И он мысли, да ложицы говорят, глупый Иван. Кыднул е ложице, поначал их топтати и говорите, то е глупый Иван. То є глупий Іван. Є ще і змислілі єсте дражніті негодне. Вратілся є додома і говори братам. Все єсм купіл, браті. Хвала, глупе, але где суд твої покупки? Але стол біжи, і знамо є одстав. Із блюд сестриці їдають. Гернце і суди єсм хлапцем в лесу на глави наділ, солью піті коня посоляв, ложиться се дражнет, поєсм їх на драги оставил. Ступай, глупи борзо, забери все, що єси розкидал на драги. Іван є шел до леса, взял із огорелых пнів гернце, вибил дна, и надел на пруд гернцы разные, и великое, и малое, неса до дома. Избили его братья, поехали суд сами до града на покупки, а глупого оставили с домом у провятия. Слушая глупые, а пиво в бочке так оброди, так оброди. Пиво не броди, глупого не дражні, говорить Іван. Не, пиво не слуша. Взял и испустил все из бочки. Сам є сіднув до корита, по дому роз'їхає і пісні піває. Приїхали суд браті, сильно все розгнівали. Взяли Івана, зашили в торбу і отвлекли до ріки. Положили су торбу на брегу, а самі шли діру в леду поглядати. В том часу є їхав нікак і господин мимо на тройки коричневих конів. Іван покричує: «Саде тут мене на кнесту судіті і наказувати. Але я і судіті, і наказувати не умім. Чекай, глупе, изрекал є господин. Я умем и судите, и наказывайте. Изойди из торбы». Иван сие извлекал из торбы, зашил там господина, а сам седнул на его воз и отъехал за видну круг. Пришли суд братья, спустили торбу под лед и послушают, а у воде так умордая. Браті послушали і пошли додома. До них не знамо откуд єде на тройки конів Іван і ізговаря. Каких єсм ізловил, яко бил, і єще є остал там сиви, так і славний. Завідіти начали браті, говорять глупому, заши тут час нас в торбу, і спущай через діру в леду. Не уйду од нас той сиве. Пустил я їх глупий Іван до діри в леду і отбегал додому пиво пити і брату вспоминати. І мел Іван кладець, в кладцу риби єлець, а байки ту є конець. Байка «Глупий Іван і єгові брати». Thank you.